Что стучит в дверь? Что уже вот-вот случится, что стучит в дверь? Вы будете переживать. Вы стремитесь к гармонии, чтобы был баланс между чувствами и разумом, да, то есть стараетесь прийти к согласию с собой, то есть убрать конфликтные ситуации. Но тем не менее, вот вы очень страдаете, внутренне очень переживаете, вы можете находиться в пессимистичных настроениях, да, состояниях, когда не понимаете, куда двигаться, у вас как будто разбито сердце, да, стучится дверь. Может быть, какая-то ситуация болезненная завершится. Да, то есть здесь даже, скорее всего, вы пойдете именно к своей цели. То есть здесь именно о том, что вы сможете выйти из этого состояния.